Вас в ефірі інформаційно аналітична програма ЮБІСІ, місто інфраструктура. Сьогодні у нас в гостях Ігор Черкашин, президент Всеукраїнського об'єднання Фонд енергоефективних інвестицій. Тема нашої розмови роль державних установ в поліпшенні ситуації у сфері енергоефективності. Программа транслюється в прямом эфире, и вы можете ставити запитання Ігорю Черкашину по телефону 536-92-35. Здравствуйте, Игорь Юрьевич. Доброе утро. ради видеть вас в нашей студии. Спасибо. Вот. Ну и первый вопрос к вам. Вы были год главой националь... Национального агентства Украины с питань эффективного использования энергоресурсов. После чего возглавляли в течение года Державную инспекцию з енергозбереження. Какова ваша оценка действиям государственных структур в сфере энергоэффективности изнутри? Целесообразно ли их сохранение и реформирование? Хороший вопрос. Действительно, так получилось, что в 2008 году я практически год пробыл главой национального агентства после 15 апреля 2008 года, вот по апрель 2009 год возглавлял Державную инспекцию из энергоизберажений. И сегодня, пользуясь своим независимым статусом, могу откровенно поделиться своим мнением о этих двух структурах, о том, что они из себя представляют и как, как на мой взгляд, возможно их дальнейшее существование. Действительно, агентство – это некое такое квази-министерство, которое в основе своей должна была иметь развитие возобновляемой энергетики. И именно в начале 2008 года перспектива дальнейшего развития агентства направлена была на то, чтобы оно стало неким локомотивом возобновляемой энергетики. Были разработаны соответствующие программы создания государственных отраслевых предприятий в сфере производства биотоплива, в сфере производства твердого биотоплива на основе Укрторфа, производство и использование шахтного газа метана на основе всеукраинского метанового центра. Передача ветровой программы из космического агентства в Национальное агентство энергоресурсов и некоторые другие вопросы, которые действительно могли бы создать новую отрасль в экономике, с другой стороны, задачей агентства ставилась скорейший переход от ручного управления в нормирование энергозатрат на общегосударственные прозрачные стандарты энергопотребления. К сожалению, все начинания, которые были сделаны из отдела в течение 2008 года, за исключением тех, которых, от которых уже невозможно было избавиться, были в течение 2009 года практически похоронены. Я слышу горечь, с которой вы об этом говорите. Вы знаете, наверное, это действительно горечь, потому что любой человек, который в течение своей жизни привык создавать, а не разрушать, не закрывать электростанции, не распродавать оборудование с консервацией, всегда наверное, с горечью воспринимает, когда наработки разрушаются, причем разрушаются в угоду неких коммерческих интересов, в угоду межличностных не сложившихся отношений и совершенно без учета общегосударственных интересов. В результате сегодня из той большой цепочки отраслевых предприятий, которое должно было быть создано под эгидой национального агентства, более-менее осталась в живых существовать эта ветровая программа, и то она была сокращена по финансированию очень резко. И создан украинский метановый центр, который фактически оставлен без финансирования. Основывается на личных, личной заинтересованности руководителей, как, знаете, таким, просто частная инициатива, фактически, которая не поддерживается ни на политическом уровне руководства НАЭР, никаким образом не стимулируется финансово. Кроме этого, фактически агентство занялось несвойственной функцией поиска финансов. На мой взгляд, структур в органах государственной власти, которые должны обеспечить поступление финансов и привлечение иностранных финансов в украинскую экономику, у нас больше чем достаточно. Это агентство экологических инвестиций, это агентство, которое занимается привлечением финансов с использованием механизма Киотского протокола. Это и агентство инвестиций и инноваций, которое должно привлекать инвестиции в новые технологии. А в данной ситуации, вы знаете, агентство, Национальное агентство испытания эффективного использования энергоресурсов фактически устранилось от всех задач, которые были ранее развернуты, и занялось только поиском финансов и написанием неких программ, которые по своей сути превратились, знаете, в такое складирование отраслевых программ, которые разрабатывает Минтопэнерго, МинЖКХ, Минагропром и <свободит> свода это до единой, так сказать, называемой государственной программы. Ну, наверное, конечно, определенные знания нужны для этого, но содержать орган, который занимается своей деятельностью только тем, что переписывает чужие разработанные программы и выступает цензором только этих программ, в этом вполне может справиться Министерство экономики. В конце концов, за общий государственный подход в энергоемкости продукции отвечает в том числе и Министерство экономики. Существование отдельного специализированного центрального органа влады, который только бы занимался рецензией, достаточно спорный вопрос. И здесь я абсолютно согласен с тем, не совсем лицеприятным выставкам, которые в конце года сделала Счетная палата Украины по деятельности НаЭР и фактически назвала правду в глаза о том, что НаЭР превратилась в некую годовницу, так сказать, которая ничего реально не делает, а только проедает государственные деньги. С другой стороны, мы, я хотел бы рассказать о том, что действительно существует второй орган, орган урядового управления Державной инспекции за энергосбережение. Это достаточно старый орган, который был создан в свое время на основе инспекции по газу и направлен на контроль объемов потребления энергоресурсов. Сначала был только газ, потом значит, это перешло на все энергоресурсы. И контроль удельной энергоемкости на единицу продукции и услуги. Очень важная задача и контроль энергоемкости в услугах ЖКХ с тем, чтобы не допустить рост цен необоснованный и рост тарифов, потому что энергоемкость является одной из основных частей в формировании тарифов. Поэтому, положа руку на сердце, я сегодня могу сказать одно, что из этих двух органов реально необходим государству вот в том объеме действий, которые сегодня выполняются, это государственная инспекция за энергосбережение. Это орган контрольный, который действительно несет прикладную задачу, с которой он успешно справляется. И вы знаете, подчинение Державной инспекции за энергосбережение на ЭРУ, это скорее вот, оценив эту ситуацию и с одной точки зрения сиди, сидения, да, и с другой точки сидения, я могу сказать, что это какая-то случайность. И случайность, которая э, необходимо действительно исправлять. Тем более, закон о кабинете министров четко говорит о том, что рядовые органы не могут подчиняться центральному органу Влады, если он не является министерством. Наверное, не является министерством, поэтому Государственная инспекция за энергосбережение должно быть э, переподчинено некому министерству, которое несет, скорее всего, межотраслевой характер. На мой взгляд, это оптимальным решением было бы Минэкономики. Почему? Потому что именно в комплексе с, например, инспекцией по ценам, государственной инспекция по энергосбрежению, вместе, например, могла бы давать очень хороший экономический анализ формирования себестоимости продукции и услуг, в том числе там ЖКХ и в тяжелой промышленности.